сегодня тестируем новый антирода iBox X10 на камеру автодоре. Находимся в городе Казань на улице Дубравна. Кстати, радар пока не улавливает камеру, показывает текущую скорость. Впереди. А давай определил первую камеру автодоре. Ждем вторую камеру. Впереди автодория финиш. Определил вторую камеру. И показывает расстояние до камеры. В метрах. Сейчас до камеры 350 метров. 150 метров 150 метров камера будет справа на столбе этот сигнал означает что мы подъезжаем к камеру проехали камеру как видим радар работает хорошо новинка